Однажды я влюбилась в ветер, и сумасшедший ураган свистел, сверкал раскатом грома, меня на прочность проверял, а я, как в детстве, закрывала глаза, пытаясь оказаться в любимом старом отчим доме и много дней не просыпаться. Так уходила я в сознание другой себя, другого мира, и ураганы затихали, не в силах до меня пробиться. И так бы было и поныне, не вздумай я в ветра влюбиться, отдала сердце урагану и не смогла от бури скрыться. Я жизнь теряю за любовь, не в силах я сразиться с сердцем, и сокрушительный поток из чувств моих меня же предал